Да, пожарче, потому что в Швейцарии были в основном дожди и паспорт. Ну, что, привыкнем, у нас время есть еще неделя, поэтому адаптироваться успеем. Два-три дня и нормально. А твою Румынию флокнули. Скажи свой прогноз на Францию и Румынию. Я думаю, что э, будет тяжело румынам, так как все-таки французы – это э, встречающая сторона, хозяева чемпионата, и поэтому у них будет сумасшедшая поддержка, и они на первый матч выйдут очень настроены, и я думаю, что захотят выиграть. Ну, скажи еще тоже тогда свой. Ну, так я никогда не говорю, это... Окей. Спасибо. Раз, можно пару общих вопросов? Да. Каким настроением команда прибыла сегодня во Францию? Ну, с, с хорошим настроением. Мы сыграли две товарищеские игры. В вот двух товарищеских играх выиграли. То есть, готовимся непосредственно к игре Германии. То есть, пока все хорошо. Функциональное состояние, психологическое? Все хорошо, то есть, все нормально. Как будет проходить подготовка к ближайшему матчу? Что-то знаете уже? Ну, я думаю, будет... Как будто у вас теории, тренировки, одна-две тренировки, я не знаю. Сегодня, я думаю, скорее всего, будет такая легкая, потому что у нас вчера день нагрузки был. И, и переезды, и перелеты все-таки тяж, тяжеловато. А я думаю, у тренеров 100% весь план подготовки, и будем работать по этому плану. Все товарищеские матчи соперников смотрели на сборе Германии? Нет, пока смотрели только отборочные. Руслан, поделитесь впечатлениями, как долетели? Ну, все, все хорошо, нормально. Вот, прибыли, сейчас уже будем себя Думаем только об игре. В предстоящих играх нужно хорошо готовиться, хорошо отдыхать. Условия для этого есть. Как есть, прошла подготовка команды? Тоже все хорошо, все вроде бы по плану. И были созданы хорошие условия. Ну, в общем, <связь> не, не к чему придраться. Какие ближайшие планы, как будете готовиться к первому матчу, известно Ну, я, я думаю, что вам лучше спросить, задать вопросы тренерам, они вам лучше ответят. Микроклимат в коллективе, сезон заканчивался все, так неровно. Все, все хорошо, никаких проблем нет, могу точно вам сказать. Так что, я же говорил, что сборная – это одна семья, единое целая, так что оно такие есть. Спасибо большое.